говорится, неоднократно говорили, что вы получаете объективную оценку деятельности, допустим, вашей деятельности из полкома деятельности городского совета. Ну, ни разу, если это и говорили, что это проводится в социологические исследования. Совершенно верно. И наверняка не проводится за счет, как говорится, не за ваш лично, а за счет городского совета. Вот я ни, ни, разу не видел ни, ни одного опубликованного опроса. Сейчас я отвечаю на ваш вопрос. На этой неделе тоже начнется большое социологическое исследование, которое проводится за мой личный счет. Но если интересно, какие с материалами этого исследования, это понадобится на него проведение приблизительно месяц-полтора, я поделюсь, хоть это и они будут принадлежать мне, но это известная фирма проводит, чья репутация не вызывает никаких сомнений, и с чем-то поделимся. Хотя что ранее проводить? Я. Тема социально-политическая ситуация в городе, оценка одесситами работы городских властей, какие проблемы для одесситов являются самыми главными, что, им, что моим землякам хочется, чтобы мы решали в первую очередь, какие есть претензии городской власти, это серьезнейшее, только в месяц работали над этой серьезной анкетой серьезные ученые, потому что вы абсолютно правильно говорите, для того, чтобы эффективно управлять, надо знать реальную ситуацию, надо понимать, что ждут люди, потому что я очень хорошо понимаю там, где нет поддержки от одесситов, ничего у нас не получится. А когда люди поддерживают, все решается как-то по-другому. Все просто идет. Спасибо вам. До свидания.